Красивая женщина в модных штанах идет в ресторан. Губы накрасила, куперос замазала. Валя, что-то у вас злыйчиком? А что злыйчиком? Оно у меня есть. Что-то у вас венки. Ну так, если ты бачишь, что там венки, что ты спрашиваешь? Или я первый человек в мире, у кого венки на лице? Ну так, как спросить, как спросить. Вы что, никогда не бачила куперос или что? Валя, а что с личиком? Поэтому маска и поэтому фильтры. Не краситься, ничего не надо. Ничего не стареешь вечно в одном возрасте. Вы знаете, актрисы стареют, выходят на пенсию. А я буду вечно молодая. Буду снимать влоги. А что мне понравилось, одна эта девочка написала, Межачие полицейские Кажу, вы там всех полицейских Передавили, пока ехали Девочка написала Валя, не снимайте фильтры Так красиво, мы так любуемся Не буду снимать фильтры Попалась на инстаграме мне реклама Какой-то ресторан турецкий В Альфарете И я взяла ссылку, переслала Ну, понравились блюда красивые Все Прислала Стівну силку і он вчора зазріла. Говорить, поїхали в тут ресторан, який Ну, який ти мені ссылку прислала. Типу, як ти про нього? Та я просто рекламу увидела. Нічого я про нього не знала. Ні. Так реклама, бачите, працює. І їдемо, коротше, він турецький. Ну вони пишуть, що турецький, але там на самом деле іранська, кухня, ліванська. Я вибрала сулуваки. так звучит сулваки из баранины. На самом деле это просто шашлыки из баранины я выбрала. Узбекским пловом и салатик там с этим я выбрала с, с бурячком и короче едем И вдилался на мысто наконец-то. Вот наконец-то оно мне как-то показало, что его сюда можно влюбить, а то это никуда не подходило. Кто не знает, я уже делала распаковку этого сердца. Это уже год оно лежит. В феврале будет год. В году на День влюбленных подарил мне это сердечко. На нем отпечатана карта Львова. Вот эта дырочка, это якобы этот рынок Львов. Ой, как он говорит? Рынок Львов. Я помнишь, что он подарил мне его? Рынок Сквер. Сквер. Блин, Маркет сквер Ну, в центре города. Ну, короче. Oh! Блядь, вот мой. Вот это единственное место, где он тут сюда всех гоняет. Ну, потому что тут светофор, а они едут медленно. Я согласна, бабушка, наверное, опять, боже, одуванчик. одуванчик. Сейчас посмотрю, кто за рулем. Ну да, не, какая мексиканка едет этот коктейль есть. Пьет коктейль через трубочку. Тут светофоры, и как бы, ну, надо быстрее, потому что сейчас раз поменяется цвет, и будешь стоять. на светофоре не надо бороться. Это мне еще Сергей сказал, инструктор. На светофоре не надо вот это вот, вот это вот надо. Ты даже проехать и освободить его. А дальше уже это не решает. Ты ступила или не ступила? Едь до конца города, разворачивайся. Ну, типа, на светофоре нельзя тупить. А, Площа рынок. Площа рынок. Вот. Вспомнила. Вот эта дырочка, это якобы площа рынок. Кто не знает, кто переворачивает у меня на канале. Starting route to а, едем, это называется Мазайка Мазе, Кто не знает, будет Atlanta перебивать Street. меня. Мы... у нас первая встреча у нас была во Львове. Поэтому Стивена воспоминания, это первая наша встреча первое свидание. Ну, вообще поняла, да? И это мне в том году подарила на день закоханных. Они красивые, с такими фигурами. В греческом стиле. А что они назвали турецким, если он такой больше греческий? Смотрите, какая красота. Ну, как красиво <служив> тут. Спасибо. <служив> красиво тут знаете какие часы очень красиво тут so официально действительно на турков похоже so Thank, you. Enjoy. Thank you. Ой, тут так тепленько, так хорошо. Спасибо, Стивен. Люди нарядные приходят. Давайте. На каблучках. У нас девочка, официантка, очень хорошая. И короче, я с ней побеседовала, и мы другая совсем выбираем. Уже с я не буду, она мне порекомендовала вот эти лэмп ну, короче, чап. Короче чап. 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 Лэмп чап. На косточки такой лем. Оце буде классно, мабуть. Той салат я не хочу уже з буряком. Сейчас Сивен понагребає всяких апатайзеров. Очень тут красиво. Дуже красивий ресторан. Мы сидим как патио, как бы на улице трошечки. Да? А сам ресторан, вот там. Вот там ресторан. Tomato, cucumber, onion, garlic, pomegranate molasses uh -huh. and feta cheese with carab uh, bean, red pepper, spicy one. Cut that, cut it half and squeeze it lemon. Take some yogurt, eat with your hand. Mine Greek, Stephen. а у тебя туркиш? Turkish beer. Can I try? Of course, babe. Turkish beer, Turkish beer, Turkish beer. Turkish beer. Turkish beer. Turkish beer. кислинкой и греческая. Oh, you want to try? Sure. Please. Mm, this Greek. That's good. Uh -huh. The Turkish beer. The Tur Pilsa. Turkish beer. Uh -huh. I, I like this. Are you serious? I like both. Both are excellent. Both? Okay. They, they taste very different. Okay, fair, Или он мне подыгрывает, но это явно невкусное пиво для меня, по крайней мере. Ну давай вот это будем пробовать, сейчас так я скажу. So, okay. Разрезать надо. Халить ага. лимончиком и макать сюда, она говорила. And a bit of lemon. Ага. И есть руками, сказала туда мотать. Внутри какой-то фарш. Без лимона, лимон упав. Сказала вот это макать. Я забыла про йогурт. Да, вот йогурт. Так это выглядит, какая-то <laughs> каша помидор. Это очень жирно. Так, каша с фаршем. Но Стивену очень нравится, потому что он американец. Они же ничего не ешь, Вкуснейшая гамбургера. Какая-то каша внутри с фаршем. И такой крокет пожарили. Очень приветливая ресторанка. Официантка. Ну нет, хорошо зарабатывают, Она должна быть такой приветливой. Очень хорошая девочка. И хлеб принесли нам. Ой, вообще я как это. Девно, ведь если принесли It's по такой полную? Ага. You could bring me a whole bucket. Of that. <laughs> okay, But those, those are Мне так и не понравилось, и Стивену понравилось. А что это? Стивен is different. Вот такая хлеб такой, очень горячий. Хлеб горячий. Или разогрели хорошо, или свеже с не знаю. Короче, стевоны и ракеты понравились, а минимум у не вообще. Каша вчерашняя с мясом. Таким намажем. Давайте я такое сделаю. И спайси, Стивен? Да. Да? Еще доложу. А ну пробуем. Там да, очень вкусно. Да, центр. Еще спайси, но там что-то такая цікавая. По-моему, там даже свежий огурец есть. Что-то тем беленьким хочу Что это? интересно Это вкусно Да Не знаю, что это такое Кисленькая С ореховым привкусом Очень вкусно Вот то посредине понравилось Куда вот там вот как like, mm -hmm. огурчик, что-то такая там, как, икра какая то И синенький, что такая, что похоже. Хлеб ресторан mm -hmm. ассоциирует тебя как для свиданий хорошие. Где живу? Первое место в Атланте. Якобы Сивенском как бы так сказал. Первое место ну, вот для свиданий рекомендуется сюда. И оливочки. Мы сейчас наимся все, ждем основное блюдо. У них там тандыр стоит, тальфорет. Ну, я думаю, местные знают, Ну, мы же не знаем. Это оболон. Мне нравится тальфорет. Я бы хотела тут вот жить. Okay. Хорошо, ты мне кажется, сходи в туалет вместе с камерой. Сними ведь туалет очень красивый. здесь Ресторан входит в десятку самых романтичных ну, да, самых романтических ресторанов. Ну, для романтических свиданий. Я, сказала, я ошиблась не номер один, а входит в десятку лучших ресторанов для свидания. По-моему, наша еда идет <laughs> <It's so cute. laughs> Ага. Интересно. Окей. Спасибо. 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 Это Спасибо. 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 Очень огромная. Маша. Лем. Макаем чимичури соус. Не соленая, но очень вкусно. Так и спать трошечки соус. Ой, не трошечки, а хорошо спать Попробуем и на говядинку, еще пару картошечек. И Каспрагус, каспрочинка и рис очень вкусный, узбекский. Говядинка. ммм, говядина экселент. Вот здесь девочка посоветовала, mm -hmm. Это очень вкусно. Шашлык из мягенькие, Мягенький. Ммм. Бомбезный. И вкуснее, чем чем мои Рис очень вкусный. Ароматный. Я бы даже сказала, что это плов. Не просто рис, а что это плов. Это попадает в точки нута морковка и мясо якось. Вот я люблю мясо, но не люблю его за то, что ты съел кусочек и все, ты сытый. И ты не можешь наслаждаться просто едой дальше. Я съела кусочек, все, я не хочу. Проблема века у Валентины. Ты на лучший заказ, чем у меня. Яловичина перфект. Пиф перфект. М -м -м. Шо? Do you like the lamb? Lamb good, but this for me better. I'll trade you lamb for more beef if you want. Even if I will want, I will do it. <laughs> Если я еще раз буду в этом ресторане, я закажу вот такое блюдо как у Стивена. Говядина. Шиш-кебаб. Стивен, it's name. Шиш-кебаб шиш кебаб. Я закажу такой шиш из говядины. Это просто бомба. На гриле они его жарили. Пахнет. Бомбезно. Лучше, чем вот это. Хотя вот это вроде дороже.

это, это Украинцы Стивена Друзья, ну я к ну, ну мои тоже. Просто общаемся. Девочка принесла десерт, салфута, заварные пироженки, там всякие такие -таки, корзиночки. Вы на меня, вы, вы мной, понимаете? просто. давай. Хорошо, Стивен хочет обрубовать их пахлаву. но я с ним согласна. В Таких ресторанах вкусная пахлава.